Добрый день, вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительная печь от компании ТМФ, модель Statica Tetra Mini. Снимаем обзорное видео. С лицевой стороны у печи Statica Tetra Mini две дверки. Верхняя топочная дверка, она имеет встроенное стекло. Нижняя чугунная дверка, это дверка зольного ящика. В нижней дверке встроена заслонка для регулировки подачи воздуха в зону колосниковой решетки. На обоих дверках ручка справа, петли слева. С обратной стороны обе дверки имеют уплотнение для герметизации топки печи. Стекло в дверке закреплено с помощью точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится негорючий шнур. При открывании нижней дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. При открытии дверки зольного ящика также мы видим вот такую вот дверку или створку, которая препятствует выпаданию углей при открывании нижней дверки. На дне топки находится стальная колосниковая решетка. Топка имеет вертикальное строение. Дрова в топку кладутся также в вертикальном положении. Топка печи Statica Tetra Mini стальная. Толщина стали 3 мм. Сверху у печи варочная поверхность с двумя съемными чугунными элементами. В комплекте печь имеет подробную инструкцию. Гарантийный талон также находится в этой книжечке. С правой и левой стороны у печи два круглых отверстия для выхода нагретого воздуха. Патрубок для подключения дымохода также находится сзади. Диаметр подключаемого дымохода 120 мм. Печь рассчитана на отапливаемый объем не более 100 метров кубических. Получить более подробную информацию о печи Statica Tetra Mini, приобрести эту печь, либо заказать ее установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.